Здравствуйте, ребята! Я рада вас приветствовать на уроке русского языка. Проверьте готовность к уроку. Приготовьте учебник, рабочую тетрадь, ручку, линейку, карандаш. Начинается урок. Он пойдет ребятам впрок. Постарайтесь все понять, чтобы грамотно писать. Ребята, как вы думаете, какая часть речи о себе рассказала следующее? С существительным дружу и нисколько не тужу. Моя основная примета – обозначаю признак предмета. Лед какой? Холодный, гладкий. Чай какой? Горячий, сладкий. Изменяюсь по родам, числам и по падежам. Люблю детей внимательных. Кто я? Имя прилагательное. С какой частью речи сегодня будем продолжать работать на уроке? Верно, с именем прилагательным. Для чего же в нашей речи используются прилагательные? Для того, чтобы называть признаки предметов, точно описывать предметы, чтобы делать нашу речь выразительной. Прочитаем словосочетание. Холодная погода о холодной погоде. Из каких частей речи они состоят? Из имени существительного и имени прилагательного. Что можно сказать о существительных в этих словосочетаниях? В женском роде единственном числе. Давайте вспомним, что знаем об именах существительных. Они изменяются по родам, числам, падежам, то есть склоняются. Об именах прилагательных находятся в том же роде и числе, что и имя существительное. Определите окончания прилагательных в словосочетаниях. Почему у имен прилагательных, ребята, разные окончания? У имен существительных разные падежи. Имена прилагательные могут изменяться, ребята, по падежам. Сегодня тема нашего урока – склонение имен прилагательных. Будем учиться изменять имена прилагательные по падежам, то есть склонять. Распознавать падеж имен прилагательных, употреблять имена прилагательные в устной и письменной речи. Давайте проведем исследование. Нам надо просклонять существительное и прилагательное, понаблюдать, как изменяются имена прилагательные, сделать вывод. Просклоняем словосочетание. Именительный падеж. Какой? Зимний день. Какая? Зимняя погода. Какое? Зимнее утро. Родительный падеж. Нет. Какого? Зимнего дня. Какой? Зимней погоды. Какого? Зимнего утра. Дательный падеж. Дать какому? Зимнему дню. Какой? Зимней погоде. Какому? Зимнему утру. Винительный падеж. Винить какой? Зимний день. Винить какую? Зимнюю погоду. Винить какое? Зимнее утро. Творительный падеж. Каким? Зимним днем. Какой? Зимней погодой. Каким? Зимним утром. Предложный падеж. Думаю, о каком? О зимнем дне.
О какой? О зимней погоде. О каком? О зимнем утре. Ребята, обратите внимание на падежные вопросы прилагательных в мужском и среднем роде, в родительном, дательном, творительном и предложном падежах. Одинаковые, и окончания тоже. Вывод можно сделать, что прилагательные в мужском и среднем роде склоняются одинаково, за исключением именительного и винительного падежей. А в склонении прилагательных в женском роде, в родительном, дательном, творительном и предложном падежах одинаковые вопросы и падежные окончания. Ребята, я предлагаю составить памятку определения падежа у имен прилагательных и составим алгоритм определения падежа имени прилагательного. Найдем существительное, с которым связано имя прилагательное. Определим падеж существительного. По падежу существительного узнаем падеж прилагательного. А сейчас попрактикуемся, применяя алгоритм. За 1 минуту определите падеж имен прилагательных. Северный олень, за старым лесом, у могучего дуба, высокое дерево, к зимнему солнцу, за соседний дом, в снежном наряде. Проверьте свои работы по эталону. Северный олень, именительный падеж. За старым лесом, творительный падеж. У могучего дуба, родительный падеж. Высокое дерево, именительный падеж. К зимнему солнцу, дательный падеж. За соседний дом, винительный падеж. В снежном наряде, предложный падеж. Сделаем вывод. Имя прилагательное изменяется по падежам и всегда стоит в том же роде, числе и падеже, что и существительное, с которым оно связано по смыслу. Ребята, а это задание на внимательность. Применяя наш алгоритм, найдите и исправьте ошибки в определении падежа имен прилагательных. Проверьте свою работу. Я уверена, вы нашли все ошибки и справились с этим заданием. Наш урок подходит к концу. Давайте повторим, что нового узнали о словоизменении прилагательных. Какие цели мы перед собой ставили? Научиться склонять имена прилагательные, распознавать падеж имен прилагательных. Как узнать падеж имени прилагательного? Нам поможет наша памятка. Найдем существительное, с которым связано имя прилагательное. Определим падеж существительного. По падежу существительного узнаем падеж прилагательного. Ребята, оцените свою работу на уроке. Кто считает, что у него все получилось, на полях в тетради
поставьте восклицательный знак. Если кто-то сомневается, что все выполнил правильно, поставьте восклицательный и вопросительный знак. Если не до конца усвоили тему, поставьте на полях вопросительный знак. Чтобы закрепить свои знания, я предлагаю составить 5 предложений о зиме, выписать словосочетание, существительное с прилагательным, указать род, число, падеж существительных и прилагательных. На этом наш урок подошел к концу. Спасибо за работу на уроке. До новых встреч на уроках русского языка.